Доброе утро! Ура! Наконец-то лето, а значит сезон отпусков. И мне пора задуматься об отдыхе. Когда я собираю чемодан, мой муж просто выходит из комнаты. Он не может смотреть, как я собираюсь. Потому что я беру слишком много вещей. Да-да, мне все это нужно. И вот это было тоже. Как собраться в отпуск, чтобы не захватить с собой пол квартиры, не отказывать себе в удобстве и комфорте на отдыхе, и при этом, чтобы чемодан застегнулся? Об этом сегодня и поговорим. Быстро собраться в отпуск есть определенное правило. Моя мама, например, всегда записывала, чтобы ничего не забыть. А мы с вами просто запомним. Самое важное, что вам нужно взять в отпуск, это документы. Паспорт, ваучер, страховка, билеты, деньги. И держите это возле себя. Главное, в приличных местах. Большую часть места в моем чемодане занимают именно средства по уходу. Да, да, мне все это надо. Но возможно, не в таком объеме. Решением проблемы может стать вот такой travel set. Вы можете купить его в любом косметическом магазине. Это небольшая косметичка с пустыми баночками, куда вы можете перелить свои любимые средства. Стоимость такой от 50 до 200 гривен. И будет зависеть это от количества и конфигурации баночек. Косметика ⁇ это наша женская слабость. И в отпуск мы хотим взять побольше, побольше. Ну дайте хотя бы раз в году отдохнуть своей коже и возьмите с собой в отпуск лишь матирующую пудру, блеск для губ и водостойкую тушь. А вот это все я оставлю дома. Результат, как видите, очевиден. личной гигиены можно посчитать так. Две штуки на один день. Если вы едете на 7 дней, то ватных дисков или ватных палочек у вас должно быть 14. Больше не берите, не понадобится, уж поверьте. А средства для демакияжа можете заменить на многофункциональные салфетки. Это очень удобно. Какой отдых без соломенной шляпы? Но помните, она очень хрупкая, в чемодане может просто помяться. Поэтому одевайте ее на себя. А теперь самый важный вопрос. Сколько же нужно взять с собой одежды в отпуск? Есть прекрасная формула. Это три низа, брюки, шорты и юбка, четыре верха, футболки, майки и топы и два платья. Обувь я кладу в специальный пакет, а купальные принадлежности отдельно. Набира рычей на 7 дней. Три нижних частины. Брюки, шорты, спидница. Четыре верхні частины. Футболки, майки, топы. Две сукни. Одна-две пары взуття. Вот и все. Я почти готова. Теперь осталось только сложить чемодан. Настроение супер, чемодан у меня уже собран, жалко только кареты нет. Пошла пешком.